Издавна мы, греки, называем богатырей сих росичами или руссами. Мужи росские, доблестные воины. При набегах немного рабов взять удается от славян сих, ибо неволе предпочитают все они смерть. Захария Риттер, 5 век. Тебя. Мстиславушка заболел. Помочь надо. Лихорадку злую. Пошли ему сон со всех сторон. Вы, рожаницы, родуницы, прабабки наши, внучки из Ворожьи, проследите так, чтоб все исполнилось.
знаю, ведаю. Слово мое крепко, крепко, крепко. Расти большой, Ратибор. Ну, Ратибор, ходи веселей. Расти быстрее. Да рано еще. Он большой. Правда, Ратибор? Вот коняга тебе будет. Возьми нож-то. Отрежь лишнее. А это что? Ножной меч мы зовем ножом. Да, у ноги за сапог спрятать можно. Ой! Это хорошо, Ратибор. Теперь ты знаешь, что такое боль, а? Не станешь причинять ее другим без причин-то. Вот леса наши живые, как мы с тобой. Соки идут от корней до самой верхней веточки. Это что? Это вкус твоего леса, Ратибор. Это что? Это леший. Каждый весна так бывает. Попал. Нет, Ратибор, я не мог промахнуться. Левую руку держи тверже. На кость опирай. Запястье выгни. Ладно, дело. Бей еще. Стрелы потом соберешь. Слышь-ка, Ратибор. Это жаворонок. Он прилетает первым. Где, как живет, угадай-ка. Его обижать нельзя. Мы его зовем душой песни. Распугал. А это кто? Да это же Мстиславушка, что по осени болел. Дед его еще сражался прошлым летом. Пятерых степняков уложил. А шестой не его, самого. Ой. Смерть не страшна, Ратибор. Страшна жизнь в неволе. Замешкались мы с тобой. Так идем скорее. Плодородия, великий Хорс, к тебе пришли дети твои. Даруй им тепло свое,
пошли им дожди теплые, чтобы дети детей твоих жили для трудов мирных. Беляй-то, того и гляди, помрет на борозде. Все хотят умереть за святым делом. Беги. Старикам трудно, уж ноги не держат. В чистоте сева кто с ним сравнится? Никто. Хазары придут. Кто убирать-то будет? Придут, аль нет. А ты пошли да сей. Верить надо в лучшее. Жизни ждать. Скажи, воеводе, беда у нас. Мстиша! Там затаись. Ладно, сделали. Ладно. Ладно. Ладно, дело. Для жизни. Росич всегда выбирает свободу. Нет смерти, Ратибор.
Жури наши, прабабки Радуницы, Сварог, дашь Бог, оборони и защити. Все мы будем на небесной тверди, каждый в свое время. Ныне, Сварог, спаси внуков своих. Росич всегда выбирает свободу. Нет смерти, Ратибор. Понуждения люди ближних, дальних градов, чтобы на тризне вновь о своем единстве вспомнить. Сердечность наших связей на земле дает желание продолжить жизнь и после смерти. Мы встретимся. Мы встретимся.